Ще давно ми нічого не розповідали про наших малих гончиків. Наш наступний репортаж саме про них поїхали. На Харківщині є місце, де здавна воїни перевіряли свою силу. Це Зміївшин. Тут, за легендою, був переможений Змій Шарук. І сьогодні тут випробовують власні можливості. Але тепер вояка на залізних конях. Нещодавно тут проходили змагання з дивакуватою назвою Шарукань. В них взяли участь інші дорослі автоспортсмени. Вони з'їхалися на позашляховиках, квадроциклах та байках. Допоміг провести змагання народний депутат України Євген Мураєв. Його син також брав участь у перегонах. Він був штурманом вперше, але вже будує плани на наступні перегони. Он, он, первый раз, я уже не один. Нет, ты первый приехал, Да. Да, Сайда, можно поздравить. Отлично, я пару раз ударился, но мне было очень интересно. А ты хочешь быть штурманом сюда или хочешь быть пилотом? Водителем. Водителем? Ну, Миш, в следующий раз поменяемся. Ты водитель, а я штурман. Вы видели сегодня только что детский детский финал по кросс-кантри. Получается очень здорово. Много людей. Я думаю, что подобные мероприятия популяризируют спорт, при, ну, пропагандируют здоровый образ жизни. А самое главное, детям дарят альтернативу. Я думаю, это очень важно. Это это делает наше будущее. Они должны быть здоровы, сильны. У них должен быть спортивный дух и характер. спортсмени говорят, что ездить по ровной дороге им же не цікаво. Ну, мне нравится, что тут и грязь, и, ну не такая грязь, но есть, что тут можно, тут она машина задормаживает. Когда просто едет вот прямо, что нигде она там, ну что-то не случится. Гонки это не гонки, без всяких, э, это, что-то должно сломаться, ну как всегда. Ну и тут интересно, что тут песок был, Интересно, они как тогда трава-трава, а так сейчас песок. Интересно было, что, она нет, что надо было находить траекторию такую. Один раз такую траекторию, другой раз такую траекторию. Было интересно. А что же залишается батькам наших спортсменов? Только чекать героев на финише. Ну и, звичайно, активно вболевать. Море переживаний. <связываем> это все просто как комочек нерва, пока все это не закончилось. Детки, мы за них очень перед мы очень гордимся нашим поколением и непонятно кто больше переживал дети да, или родители да. вы видели это олимпийское спокойствие и уверенную победу я надеюсь что у них так будет и дальше в жизни мы будем за них болеть сопровождать Но самое главное будем развивать спорт дай бог они будут удачными людьми. Женская доля, ждать мужчин, пока они вернутся. Мамы все глаза проглядели. Но очень рады, гордимся, что настоящих мужчин растим. Ну и надеюсь, это не последняя победа в их жизни. Найголовнейшая подия завершения змагань – это удерживание нагород и подарков. И на этом заходе дети-спортсмены на уровне с взрослыми получали награды, даже если эти награды были больше самих спортсменов. 行动！